Переведено и озвучено парнями из коридора. «Тихое место» стал одним из самых неожиданных хитов 2018 года. Созданный с бюджетом всего в $17 миллионов, фильм ужасов собрал более 332 миллионов долларов по всему миру. Эмили Блант хвалили за актерскую игру, а актер Джон Красински добился первого большого успеха в качестве режиссера. Одной из уникальных особенностей фильма является использование звука. «Тихое место» разворачивается в постапокалиптическом мире, захваченном монстрами с ультрачувствительным слухом. Издай малейший звук, и у тебя большие проблемы. Поэтому персонажи общаются на языке жестов и ступают максимально тихо. Несмотря на новаторское отсутствие звуков в фильме, это не значит, что звуков нет вообще. Брэндон Джонс, Итан Ван Дер Рин и Эрик Айдл из E-Squared отвечают за большинство звуков, которые вы слышите на экране. Звук был прописан в сценарии, для нас это было просто осуществление мечты, как дети в кондитерской. Вот как создавались некоторые из самых заметных звуков в фильме. Тут был использован фолли, метод, при котором используются предметы для создания звуков, издаваемых людьми, а в данном случае монстрами. Площадка фолли — это супер тихая комната, где мы можем вывести картинку на экран и записывать с помощью микрофонов в синхронизации с изображением. Некоторые звуки, такие как зарядка дробовика и всплеск воды, были созданы именно так, как вы и ожидали. Для других звуков пришлось проявить креативность. Самым необычным звуком, вероятно, является эхолокация, используемая для иллюстрации того, как монстры передвигаются без зрения. Чтобы создать этот звук, они решили использовать электрошокер и гроздь винограда. Затем они изменили звук на следующем этапе редактирования. Основная идея этих существ в том, что у них есть некий электромагнитный компонент, поэтому использование чего-то электрического в качестве источника для их голосов казалось логичным. Итак, вот наша запись электрошокера. Мы можем взять этот звук и замедлить его, чтобы услышать отдельные электрические щелчки. Не каждый звуковой эффект требует фолли. Для звука плача младенца Брэндон Джонс записал плач своего племянника. Одной из самых больших трудностей этого фильма было не то, что вы легко слышали, а те звуки, которые мы обычно не замечаем. Шаги — классический звук фолли, который любой звуковой дизайнер привык создавать. Обычно они будут громкими. Но для «Тихого места» команде пришлось учитывать, что персонажи в основном ходят босиком. Места, где бы мы воспроизвели шаги фолли, где не стали бы, действительно определялись логикой фильма. Во многих общих планах мы даже не записывали фолли для шагов. Если мы можем их услышать с такого расстояния, то монстры тоже могут. А потом, когда вырезаешь экстремально крупный план и видишь, как нога проходит через песок, тогда мы слышим это просто кьяроскуро. Самый страшный звук — это отсутствие звука.
Редко приходится работать над фильмом, в котором есть такие моменты абсолютной тишины, где музыка и диалоги полностью убраны, и остаются только эти слабые детали. Одной из самых больших вещей, которая произошла в процессе постпродакшена этого фильма, было действительно сокращение и более минималистический подход к дизайну звуков монстров. Потому что наш первый подход был такой, что они издавали шум повсюду, и мы продолжили сокращать их, придерживаясь подхода «меньше значит больше». Следуя по стопам одного из величайших фильмов о монстрах «Челюсти», чем меньше мы видим, или в данном случае, чем меньше слышим монстров, тем они страшнее. И да, удачи вам в том, чтобы теперь выбросить этот звук электрошокера из головы.